Знаете, почему бюджет на ремонт почти всегда вырастает? Инструменты и материалы выбирают наобум. Мы видим это каждый раз. Заказали дешевые смеси, получили трещины на стежке, купили дрель из строймаркета, и она сгорела на черновых работах. Работать надо так. Берем только проверенные материалы, всегда смотрим сертификаты. Инструмент, аренда или профессиональный. На наших объектах это снижает переделки до минимума, да? Нет смысла экономить на том, что потом удвоит сроки. Хотите не попадать в такие ситуации? Подпишитесь. Мы уже видели все чужие ошибки.